восторге. Наверное, вы уже догадались, судя по месту и по моей одежде, что за рыбалка нам предстоит. Мы будем ловить в горной речке форель на Курском. Одна проблема — я в этом ничего не понимаю. Но, к счастью, есть люди, которые все знают про ловлю форели. И мы от них кое-что узнаем, и они помогут мне поймать мою первую форель. Мой старый приятель Майк и Рассел из компании Green Trout Guiding. Майк, я навиделся. Что надо? Еще нужно. Нет, прежде всего ты должен перестать выглядеть как клоун. Мы привезли тебе командирование. Что, не надо было так одеваться? Нет, мы распрощались с этим в прошлом веке. В таком случае ты будешь переодеваться, вы подготовьте снасти и сразу займемся делом. Давай по-быстрому. Я готов. Привет, Мэн. Дай взглянуть на снасти. Вот твое сегодняшнее оружие, телескопирующая шестерка. Мы оснастили его маленькой сухой ножкой сверху, нимфой снизу. Надеюсь, будем ловить рыбу у поверхности. Если хочется, может взять маленькую резиновую нимфу снизу. Тоже годится. Половина из этого для меня китайской грамоты, это удилище совершенно непривычное. На леске парочку каких-то пушинок. Но я уже понял, как эти штучки работают. У вас такие, так что пошли. Сейчас покормлю с рук. Щур у меня ест с рук.
боятся вообще. Кушают по очереди. И рука устала. Здесь у меня щуры, поясы и клесты, щеглы, чижи, урагусы, снегирь. Рассмотрим поближе. Любят молодую поросль. Почки и молодые листики сирени. Это витамины.
Вылетел щур. Спокойно взяли в руку. Выпускаем обратно в клетку. Ручные. Щур купается, поясай в очередь. Тоже хочет. Еще один в очередь.